Бокс це сукупність сили волі, працелюбності та мотивації. Такий вид спорту обирають далеко не всі, хоча кожен хоче бути сильним, сміливим і спроможним захищатися. Не виключено що прізвище Стальченко відіграло свою роль. А може бути виною усьому Валентин, який почав вчити молодшого брата рукопашному бою. Покровський район небагатий на гучні спортивні імена. Приходилось йти від простого до складного. Для того, аби покращити вершину майстерності, спочатку потрібно освоїти ази ремесла. Мой перший тренер мамедов Фахрадин. Это он мой первый тренер по боксу. До бокса я занимался рукопашным боем. Первым тренером был мой старший брат Стальченко Валентин. Я занимался рукопашным боем два года. Потом у нас появился Мамед Апахрадин и начал преподавать бокс в школе. Я сам вообще из Днепропетровской области, Покровский район. Он увидел во мне какую-то изюминку и предложил моему брату поучаствовать на чемпионате области по школьникам, это еще было 2012 год, по боксу. Ну, я согласился. И получилось довольно неплохо, я выиграл чемпионат области по боксу. И дальше пробовал совмещать рукопашный бой и бокс. Но это особо результатов не давало. Поэтому я решил заниматься только боксом, потому что это олимпийский вид спорта. Сегодня я вот э, с этого сезона, с осени уже, он у нас начался осенью, я выступаю по мужикам, по мужчинам. Тренируюсь боксом, занимаюсь я с 12 лет, это получается 6 лет. За эти 6 лет мне удалось объездить пол Украины, это минимум. Это соревнования, это сборы, тренировочные процессы. Помимо Украины, это выезды на международные турниры, такие как в Баку, Азербайджан дважды это было, Беларусь, э, первенство Европы, это Италия, это опять же Венгрия, э, дважды Венгрия, чемпионат мира тоже Будапешт. Тренер завжди бачить головні риси у своїх учнів. Сталченко Виталий э... В этом году он мастер спорта. В этом году стал пятым на чемпионате мира. Перед этим был призером чемпионата Европы. Он воспитанник покровки, тренируется у тренера Феликса Мамедова. Первый тренер Феликс Мамедов, он его практически и сейчас тренирует, поддерживает. Я стараюсь помогать. У боксі, как и у шахах, успех залежить от верного решения и перемагає той, кто швидше вы у него есть два качества. Первое – талант, второе – трудолюбие. Чаще всего у боксеров или у спортсменов бывает, у кого талант, но они не хотят трудиться. Или есть трудолюбие, но не хватает таланта. А когда вот есть все вместе, тогда и получается результат. Талант не зависит от боксера. Талант передается по генам от родителей. Если оно дано, как правило, 60% дано талантом, 40 человек может натренировать. Если оно пришло, а в каждом виде спорта есть определенные качества. В боксе это ловкость, быстрота. Если она дана, вот ребенок приходит, у него это уже есть. Не надо натренировывать. Соответственно, с ним легче уже работать. Если у него нет, это на протяжении 60 лет нужно только это добиваться этих качеств. Все зависит от соперника. В ринг уходят два соперника. Основной момент выигрывает тот, кто кого надурит, кто кого обыграет. Заставить вспомогательными движениями открыть соперника и в открытое место нанести удар. И вот здесь все зависит, как ты или как соперник Будет работать. Если ты надурил соперника, значит ты выиграешь. Если соперник надурит, значит соперник выиграет. Он совсем не приховывает своих симпатий. Я считаю, самое главное в боксе – это умение быстро принимать решения. Это нужно думать. Ну, а вообще талант. В первую очередь это должен быть талант к этому. И желание работать, желание развиваться. Моя манера ведения боя – с дальней дистанции как я среднего роста, может даже чуть выше среднего. Мои соперники зачастую чуть ниже меня, либо такие же, как я. Ну, очень редко бывает, что выше. Тогда приходится мне порубиться в ближней дистанции. Но не любитель, потому что можно на пропускаться ударов ненужных. Поэтому все-таки с дальней дистанции оно как-то поудобнее. Я работаю в двух стойках, то есть и в правше, и в левше. В правше моя любимая комбинация, она довольно простая, это левый, левый прямой, правый прямой, левый печень. То есть все очень просто. Питання щодо своїх слабких місць застало його зненацька і навіть здалося дивним. Та ну як це найслабе місце. Це ну, ми узнаємо після проведених соревновань і робимо виводи з цього, і намагаємося вбрати слабкі місця. Прагнення до вищого навчання це ще одне підтвердження того, що на ринзі працює боксер, який думає. Зараз я учусь в Придніпровській державній академії фізичної культури та спорту. Серед великою кількості боїв він намагається вибрати найскладніший. Самый сложный бой. Ну, это очень трудно сказать, если честно, потому что сложных было достаточно много по многим разным причинам. То ли я был не в форме, то ли я был больной, что не мог полноценно выступить. Были моменты, что я просто был не готов к этому. Ну, самый трудный поединок из последних. Из последних это, наверное, был чемпионат Европы. 2018 год, Италия. Бой с грузином, который я, к сожалению, уступ... проиграл. Уступил ему с разногласием судей. Еще мне нравится комбинация с левши. Это когда правша против левши боксирует. Когда правша бьет джаб передней рукой, это прямой удар передней рукой. На встречу можно его встретить таким движением. Правым, нижним ударом под его джаб. То есть от, от его джаб идет. И ты ножку чуть в сторону, переднюю, и встречаешь правой рукой. Снизу. Это будет выглядеть примерно так. И сюда же добавляешь уже левый прямой Можешь добавить еще после этого правую сбоку И повторная атака Три плюс два два плюс три Накопиченный опыт помогает Виталию не только в тренувальному процессе, но и на турнирах. Главное, что боксеру необходимо, это опыт. Опыт зависит. Иногда боксер выходит на тренировки, думає, что он чемпион мира. Выходит даже на областные соревнования, психологически боксер, как говорят, на спортивном жаргоне ломается. В зависимости от для Виталика город, область, Украина, он уже хорошо себя чувствует. На международных соревнованиях иногда бывает психологически еще немножко неустойчив. Но уже он переходит эти этапы, когда уже несколько соревнований, я думаю, там год, два, три будет все хорошо в этом плане. И все-таки атмосфера чужих залів, інших мест та країн накладає свій відбиток на молодого спортсмена. Все зависит от уровня соревнований и уровня соперника. Если очень тяжело все-таки боксерам, ну любому спортсмену, если ты выступаешь, ты являешься чемпионом Украины, а откуда выходят чемпионы мира, Европы, и тяжело преодолеть вот психологический момент соперника, который выше уровнем боксирования, даже не сколько уровнем, сколько наградами, достижениями. И вот этот момент, если спортсмен может преодолеть, он становится чемпионом. Чемпион у нас один. Некоторые тренеры оберегают своих спортсменов от эмоций, повязанных с выступами чужих спортсменов. Инши, навпаки, рекомендуют смотреть. Я считаю, что спортсмен должен смотреть бои, видеть хорошее и плохое, что можно, после чего можно в бою, если соперник видишь, как с ним видишь, как он боксирует, можно в свои качества вставить, допустим, в свои отработки. И вместе с тренером, как правило, спортсмен должен обсудить, чтобы потом сделать для победы все, что необходимо. И kölvívást. Igen, most az ukrán srác rákapcsolt, amit látom, és egyre maga biztosabb ebbe az utóbbi 10 másod, 15 másodpercben, Jó. és érkezünk a mérkőzés utolsó 10 másodpercéhez, amit az ökölvívók megszoktak ráncigálni, ráncig ami most is meg is volt. Володимир Миколаєвич Ланін майже все життя пов'язаний с боксом. Я бокс 71-го року. То я сам боксировал, потом тут учился. і, ну, я в транспортному учился. Потом работал и занимался, и боксировал. Вот. Потом армия, потом опять пришел с армии и еще боксировал и работал. Уже здесь в зале начинал тренером-преподавателем. И дальше закончил институт физкультуры и стал потом назначить директором школы. И я с директором школы с 1982 -го года. Саме тому ему цікаві спостереження над становленням Виталия Стальченко. Ощущения физически крепкий хлопчик с покровки, это можно сказать сельского района. Вот Был огромное желание боксировать. Свела его судьба с тренером, который им занимался. Вот и уже через два года он у нас становится чемпионом Украины по боксу. И у него это подряд три раза или четыре раза он выиграл чемпионат Украины. В это же время, как член сборной команды Украины, выезжал на чемпионаты Европы. Где с первого же раза стал третьим, потом вторым. И вот в этом году ездил сборная сборную Украины на чемпионат мира Ож среди молодежи. Где стал пятым, это тоже результат. Цикава оценка работы Стальченко на рынде. Ничего не боится, всегда идет осознанный обмен ударами физически крепкий сейчас у него такой как переломный возраст с молодежи с взрослым. это еще ну мы допускаем от трех до пяти лет особенно боксеры этих тяжелых весовых категорий так что посмотрим все время заигранный сборной Украины выезжал на международные турниры и класса А в этом в Баку выиграл турнир вот Так що, думаю, поки в дане час студент інституту фізкультури. Ну, це так і повинно бути. Де найкращі спортсмени області нашої. Ну, а там будемо займатися їм. Добре, коли спортсмен самокритичний і чітко знає, над чим йому треба працювати. Це був чемпіонат Європи 2016 року, знову ж Венгрія, город Капашвар. Мне пришлось боксировать на этих соревнованиях первый бой с Болгарином. Болгарин был очень такой непростой боксер, но мне удалось его победить. В следующем кругу я боксировал с представителем Азербайджана. И третий бой, опять же, по некоторым причинам, с разногласием судей, я уступил представителю Беларуси, который в итоге стал чемпионом Европы. То есть проиграла чемпиона. Если честно, я думаю, что все-таки руки у меня сильнее, потому что ноги — это у меня еще с самого детства, как вы спрашивали, где твое слабое место, вот я, наверное, могу вам ответить. Это, это мои ноги. Как говорит наш старший тренер сборной Украины по молодежи, покажи мне свои ноги, я скажу, какой ты боксер. То есть, если говорить за меня, Два раунда я двигаюсь отлично на, ногах. А третий раунд я уже немного подседаю, уже где-то застаиваюсь, потому что усталость дает о себе знать. Окрим физической отдачи, на тренированиях важны и інші рисы. Дисциплинированно, это самое главное. Работает самоотдачей. Все выполняет то, что говорит тренер. Вот. С ребятами, даже те, что бывает, знаешь, послабее, но он нет такого, чтобы кого-то ударить, то все время отработка, все хорошо. Порядочный хлопец, ну в этом отношении. Потому что есть иногда спортсмены бровируют тем, что он чуть получше, где-то кого-то ударить, и то вот этого у него нету. Сейчас у него учеба, думаю, тоже хорошо, нормально, пока жалоб нет с института. И посмотрим, сейчас ему еще год-два и будет взрослым спортсменом. Мужчина в боксе. Возраст боксера, говорят, 8-10, ну 12 это максимум. Лет. Те ребята, которые начинают где-то 9-10 лет, вот они уже до 22 они устают. Вот я думаю, Виталик чуть позже начал, я думаю, что у нас еще с ним, ну, 3-4 года плотной работы. И в он пока на первых ролях. Как оно будет, как наша сборная готовится, и как мы можем ему помочь». И все-таки, які вони, складови перемоги. Слагаемые победы любого боксера, я считаю, это стараться обыграть соперника. Как говорил Мухаммед Али, ты должен двигаться как бабочка и жалить, как пчела. Поэтому, я считаю, помимо всего прочего, не каждому боксеру это дано, но каждый боксер некоторые могут даже не двигаться, могут ходить ногами, но они не должны пропускать. Они заставить провоцировать соперника, соперник должен промазывать, когда он бьет удар, он открывается, и после этого открытое место бить удар. И вот заключается система бокса. Кожен тренер по-разному выбудовывает тактику бою, и тут богато зависит от характеру боксера. В него лучшая атака, немножко подшлифуем защиту, и будет все очень хорошо. Добавить функционалку, защиту, и будет, и будет боксер высочайшего класса. Про тренировочный процесс говорить обережно. Сборы бывают разными. И тренировки теж. Если это старт первого Европы, например, то это про... тренировки проходят в два этапа, то есть тренировочные сборы. Первый сбор, он проходит трехнедельный, по три тренировки в день. И большая нагрузка общефизическая на выносливость, на, на силу. Больше силовые качества. А второй этап – это уже повышение технико-тактического мастерства. Это двухнедельный этап. Тоже тренировки каждый день, три раза в день. То есть утренняя – это больше как зарядка, школа бокса. Дневное развитие, ну, если это, опять же, ОФП-сбор, э, то это развитие э, силовых качеств и вечерняя – это работа с партнером. У своем тренировочном процессе Стальченко часто использует детские и забавы, которые он именует инструментом. В первую очередь скакалка. Очень такое постоянно с боксером должен быть этот инструмент. Работа ног – это работа на так называемой лестничке, то есть как бы классики детские. Скорость передвижения разрабатываешь ног. Вообще бассейну. Бассейну и уделяешь внимание работе ног. Смотришь, чтобы они стояли так, как надо, чтобы тебе там колено не провалилось, чтобы ты не заваливался. Устойчиво и удобно, чтобы было тебе в момент нанесения удара и в момент защиты. Нам хотелось одизнаться про бальные танцы, а Вин все одно кажет про ринг. Танцую, если честно, не очень хорошо. Хотелось бы так танцевать, как Александр Усик, но, видимо, не расположен я к этому. Сдается, что его митни м'язы вид занять штангою. Но выявилось, что это не так. Особо я штангой не занимаюсь. Я больше занимаюсь лично своим весом. Это отжимание от пола в многом количестве. Это подтягивание на турнике Это брусья. А штанга как ну, она забивает немного мышцы. И придет, приходится потом разбрасываться, ну, бой опять же, потом резина спасает от этого. Нам все-таки прежде всего нужна скорость. Сложнее, чем предыдущая комбинация, но нужно уметь делать. Правый прямой, левый прямой, правый боковой и бьем печень. То есть левша обязан пробивать сопернику печень. То есть это выглядит примерно так. Как бы этой троечкой мы прячем основной удар по печени. Раз, два, три. Как бы в основном комбинация уже заканчивается но тут еще заряженная левая рука, сильнейшая рука левши. И она направляется прямо в печень. То же самое можно направить эту руку не в печень, а по этому же направлению, но чуть выше подбородок. И этим же движением можно приучить соперника к тому, что ты постоянно будешь бить в определенную точку. То есть, к примеру, в челюсть. Раз, два, три, голову. Раз, два, три, голову. И он к этому может привыкнуть и будет поднимать руку, как раз то, что нам надо. Он будет прятать голову, поднимать локоть, и у него открытая печень. И все. И на этом бой может быть окончен. Якщо думати щодо професійного спорту, то треба думать про физику. Любители <говори> і професіоналы это немножко разные вещи. По любителям, я бы сказал, немного тяжелее, потому что по профессионалу боксер готовится к одному бою. Начинающий боксер-профессионал боксирует там, 4 раунда, потом 6-8, привыкает. 4 раунда и В плане того, что интенсивности боксера любителя намного больше, чем профессионала. Профессионал, профессионал один-два удара ударил, подвигался 15-20 секунд. Там. А боксеры любители постоянно все три раунда темп, тем, темп, темп, немножко по-другому. И боксер любитель боксирует по 5 боев за соревнования. А боксер любитель профессионал отбоксировал и через два месяца второй бой. Ему немножко легче в этом плане. Совсем разная подготовка. З кожним днем все ближче Олімпіада у Токіо. Проте у Анатолія Петровича своя думка щодо перспектив Віталія Стальченка. У Віталіка я думаю, Олімпійські ігри будуть у 24 році. году. для боксера Боксер тільки в следующему году почне боксувати. Йому треба 2-3 роки прочувствовати взрослый бокс. Це був бокс молодіжний. Поэтому следующие соревнования, следующие Олимпийские игры будут в 2024 году. Потому что отборочные соревнования все будут в следующем году, в 2019. Первый год очень тяжело. Боксера нужно поберечь и подготовить к следующим, следующим Олимпийским играм. Там будет Европа, мир. У нас соревнования до 22 лет еще будут специально сделаны. Боксеры, они 4 года будут боксировать еще до 22 лет. Поэтому к следующим Олимпийским играм. Бокс любить талановитих і сильних духом людей. Але ще більше він цінує по-справжньому відданих йому. Складна дорога у дорослий бокс у Віталія Стальченка лише починається. Якщо він мріє поїхати до Парижу на Олімпіаду 2024 року, отже, він має йти до кінця, не боючись травм чи поразок. Це єдиний шлях до перемоги. Віталій одразу береться за діла. По твоему мнению, вот сейчас вот действие синего угла Эдварда, угу. что он действует? Похож на, на начало твоего боя с Андреем? Ну, <свят> я бы так не сказал. Он более, как бы сказать так, отдает ему инициативу. Но он же вытягивает на себя. Может быть, он считает, провалит сейчас, подпровалит Стальченко и сработает в ответ. Ну, я очень хорошо знаю Стальченко, поэтому я не уверен, что у Эдварда... Все получится.